Цьому році дуже багато розмов велося про створення спортивного ядра. Це комплекс, що буде створюватися біля саме ДЮСШ-1, де наразі є великий пустир. Тож ми дізналися на якому етапі знаходиться будівництво, і що на цій території будуть створені тенісні майданчики, мініфутбольне, хокейне, волейбольне поля, скалодром, бігова доріжка та скейт-парк. Але коли ж все ж таки розпочнуться будівельні роботи, нам так і не сказали. Також ми запитали людей, чи вони чули щось про цей комплекс і як ставляться до. В 2016 году разработана программа строительства комплексных площадок в квартале 49, а на данный момент были выделены деньги. Для того чтобы можно было сделать сначала детальный план, потом заказать проектирование и после проектирования непосредственно уже приступить к строительным работам. Сейчас делается проектирование. Вот как только будет сделан проект, тогда можно уже разговаривать, вести разговор о том, что на какую сумму мы можем искать тех подрядчиков, которые непосредственно нам сделают спортивные площадки? Ну, я ничего не слышал, но я отношусь к этому положительно. Потому что город должен развиваться, не стоять на месте. Ну, к спортивному комплексу я, в принципе, отношусь хорошо, но к тому, что он будет строиться именно в этом месте, слышу первый раз. Ну, наверное, хорошо, э -э, глядя, какой он будет. Ну, вполне э -э, нормально, очень даже нормально. Правильно так и должно быть. Ну, был здесь такой, есть, он так и должно быть. Вполне хорошо, я считаю, даже очень хорошо. Ну, дійсно, дуже багато разів ми в цій студії обговорювали створення саме цього ядра, казали, що і вже ось-ось-ось-ось. Ну, і все ж таки, поки що офіційних дат немає, коли розпочнуться роботи. Розкажіть, все ж таки, коли, коли нам його чекати і наскільки великі гроші все ж таки будуть виділені на створення саме цього спортивного ядра? Сейчас вот Юрій Олексійович сказав, що. Что... Проектные работы уже практически завершены. По последней информации, насколько я помню, там нужно пройти экспертизу проекта, но это уже будет в 2018 году. Проект уже вроде бы сделан. Дальше будет сметная документация. И я думаю, что как раз в феврале, когда будет обсуждаться бюджет развития, депутаты будут на, на сессии предложен вариант, сколько нужно денег по проекту, по сметам выделить на то, чтобы начать строительство этого не побоюсь этого слова, уникального объекта. Если не помиляюсь, когда мы ми в минулі разы обговаривали это спортивное ядро, казалось, озвучивался приблизные суммы в 11 миллионов, если не помиляюсь. было выделено порядка 17 миллионов, выделено в 2016 году, но это деньги, это, знаете, как немножко телегу поставили впереди лошади. Потому что сначала делается проект, смета, и потом под этот проект и смета выделяются деньги. Вот сейчас прошли этот весь путь. Вот, потому что очень хотелось сделать, но еще не понимали, как это сделать. То есть на сегодняшний день уже четко разработал алгоритм, как это будет сделано. И к февралю месяцу мы будем понимать, какая это будет цифра. 17 миллионов, 10 миллионов. То есть проект нам практически ответит на все вопросы, сколько это будет стоить. И надеюсь, депутаты поддержат. Если уж не э, там, весь объект взять в этом году, но ну, хотя бы начать там, с тех основных полей. Можно мы видим прекрасно по полю которые мы сделали с искусственным покрытием, что это очень востребовано, надо, и это надо делать. Что до этих денег, которые были выделены в 2016 году, куда они пошли? Они не переходящие, они перераспределились на другие объекты, там на социальные сферы. По логическому рахунку, денег не втрачено они повернулись просто в Ну, Конечно, места. конечно.